Герой, несмотря на юный возраст, также успел заслужить высокую воинскую награду. Орден за мужество. Встречайте в нашей студии лейтенант Елисей Махов. Позывной комиссар. За что вас наградили, Алексей? под Мариуполем было, было наступление 4 сентября, вот и мы были на выезде, моя группа. По информации водителя, который вы, вот, оттуда выезжали, мы, мы узнали, что на дороге, это старый путь от, от Новоазовска до Мариуполя, движется очень много техники. Там мы заняли позицию и после этого, когда она подъехала ближе, вот мы открыли огонь. После уничтожение техники, вот, мы поехали и заняли место немножко дальше, чтобы наблюдать за этой дорогой. А сколько было техники в колонии? Там был военный Урал, зенитная установка и бензовоз. В Урале были бойцы? После того, как он начал гореть, оттуда выходили, ну, выпрыгивали. У вас было четверо всего? Да. Вы же понимали, что силы неравные, или не понимали? Я думаю, мы поняли это уже, когда Отъехали подальше. Это была ситуация, и пришлось э, принимать решение по обстановке. После того, как вы уничтожили вражескую колонну, вам поступило сообщение о том, что ваши коллеги находятся в окружении. Расскажите, как вы получили информацию, как вы добирались туда и что там увидели? Мы получили информацию, что такая же группа, как у нас, мобильная группа из Белограднестровского пограничного отряда, попала э, в окружение под Коминтерном в поле. Сколько их там было? Их было 8 человек. Вот. Машина, э, по информации, их машины были уни уничтожены. Вот. Од, э, водитель был ранен в лицо. И мы подъехали туда, вот. Э, увидели... То есть увидели группу, которая там пыталась отстреливаться. Вот. Мы попытались воссоздать обстоятельства того боя. Внимание на экран. Слышь, пацаны, надо боеприпасы посмотреть. Может, что-то осталось? Очень прием, я... прием! Тихо! Мы попали в засаду. Село Коминтерного. Глаз два трехсотых. Поехали, пацаны! газ, спасать! Газу давай, газу!

Мы отступаем к машине! Быстро! Давай, я прикрою! Лево бери! Нет. К машине быстро туда! Вместе пойдем! Командир, давай! К Я к машине! Давай, я к машине. Я в быстро! Тупо заводи! Скажите, а вот решение о том, чтобы помочь своим побратимам, принимали сами? Знаете, я даже не мог подумать по-другому. То есть вы не спрашивали решения у командования? И тем самым вы спасли жизни своим побратимам?